В 20 веке получила развитие новая наука – популяционная генетика. Она основана на том, что ДНК, передаваемые от родителей потомству, подвержены естественным мутациям. Эти мутации ученые классифицировали и разбили по группам, называемым гаплогруппами. Обнаружилось, что гаплогруппы хорошо коррелируют и дополняют расово-антропологические признаки. При этом оказалось, что мужская Y-хромосома передается исключительно по мужской линии, а митохондриальная ДНК исключительно по женской. Таким образом, отслеживая по ископаемым образцам Y-хромосомы и митохондриальной ДНК и сравнивая их с образцами живущих в настоящее время людей, можно определить пути миграции каждой человеческой популяции. Для нас особый интерес представляет гаплогруппа R1A, названная арийской, и гаплогруппа R1B, условно называемая западноевропейской, которые вместе с самой старой европейской гаплогруппой I сыграли исключительную роль в развитии человеческой цивилизации. Гаплогруппа R1A сегодня наиболее часто встречается в Восточной Европе, включая Россию, на Алтае и на территории Индии. У русских доля R1A составляет 48%, у поляков и шорцев 56%, у украинцев, алтайцев и пенджабцев 54%, у таджиков 53%, у белорусов 51%, у чехов 34%. Наибольшая доля R1A в процентах от общей численности этноса наблюдается среди киргизов – 63%. К древним народам с доминирующей гаплогруппой R1A в Европе относятся этруски, пелазги, русы, фризы, вандалы, венеты, анты, поляне, палабы, поляки, сербы. В Азии она преобладает у киммерийцев, скифов, сарматов, хазар, персов, индов, таджиков, киргизов, узбеков, усуни, динлинов и саков. В свою очередь носители гаплогруппы R1B преобладают в Западной Европе и Башкирии. Так в настоящее время у англичан, шотландцев, ирландцев и французов она достигает 90%, у испанцев и бельгийцев – 70%. Наименьшее количество носителей этой гаплогруппы среди жителей Западной и Северной Европы у норвежцев – всего 25%. Среди древних народов, имеющих доминирующую гаплогруппу R1B в Европе, можно указать на латинян-ромеев, греков-дарийцев, готов, тевтонов, саксов, англов, кельтов, галлов, франков, басков, шведов. В Азии же это хатты, хетты, шумеры, гиксосы, хунну, тюрки, тахары, туркмены, булгары и нагайцы. Третья европейская гаплогруппа I наиболее часто встречается в Северной Европе и на Балканах. У хорватов и боснийцев ее 50%. У шведов, финнов, датчан и норвежцев 30%. У румын, венгров, болгар, албанцев и молдаван 20%. У немцев, англичан и эстонцев 15%. У французов 10%. Междуречье на север к Южному Каспию из гаплогруппы F около 40 тысяч лет назад выделилась гаплогруппа K, которая стала родоначальницей для дравидов, ушедших в Индию гаплогруппой L, сибирских ненцев, эскимосов, чукчи, ушедших в Сибирь, и американских индейцев, перебравшихся из Сибири в Америку, с гаплогруппой Q, китайцев с гаплогруппой O, финно-угорских и некоторых тюркских народов с гаплогруппой N, и прапредков восточных славян, придарийских или борейских народов с гаплогруппой R1, ушедших в Южную Сибирь и частично на север в Гиперборею. Племенам бореев с Y-гаплогруппой R1, пришедшим в Гиперборею из Южной Сибири, пришлось вдоль суровых гор Полярного и Северного Урала вернуться обратно в Южную Сибирь, где они разделились на две группы. Первая группа стала, собственно, ариями с Y-гаплогруппой R1A,
давшая жизнь индоариям, древним иранцам и половине народов, населяющих среднерусскую равнину и Сибирь. Вторая группа с Y-гаплогруппой R1b стала асами, давшими жизнь большинству народов Западной Европы. История всей нашей современной цивилизации – это история столкновения и борьбы этих двух народов с такими разными судьбами, хотя и бывшими родными братьями, но ставшими чуждыми друг другу.